Приветствую всех на канале. Меня зовут Сергей Кузнецов, и здесь мы подробно разбираем, как устроен автомобиль, как он работает и как своими руками решить большинство проблем без визита в автосервис. Все объясняю простыми словами на понятных примерах, чтобы каждый мог разобраться. Если тема вам интересна, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и посмотреть видео до самого конца. Важное часто бывает в деталях. А еще заходите в наш телеграм-канал «Большой Поршень», там я публикую гораздо больше полезных материалов и практичных советов специально для вас. Привет, друзья! В этом видео мы поговорим о том, почему скрипят тормозные колодки. Я расскажу вам о самых распространенных причинах этого неприятного звука, а также дам советы, как избежать подобных проблем. Если вы хотите узнать, что может вызывать скрип и как это влияет на безопасность, оставайтесь с нами. Появился скрип при торможении. Одним из ключевых моментов в эксплуатации авто является безопасность движения. Тормозная система служит важным звеном в системе безопасности на дороге, а ее неисправности могут повлечь непоправимые последствия. Поэтому следует обращать особое внимание на ее состояние. В процессе эксплуатации легковых автомобилей иногда при торможении или движении возникают неприятные звуки, похожие на скрип или тонкие. Свист, исходящие со стороны колеса. Причин, почему скрипят тормозные колодки при торможении, несколько. Наиболее распространенные причины возникновения этих звуков — установка некачественных запасных частей, попадание между работающими частями посторонних предметов, износ трущихся деталей. Если при торможении появились посторонние звуки, следует обратить внимание на состояние тормозной системы автомобиля. Практически на всех современных АСЛШМ установлены саморегулирующиеся тормозные колодки. В последнее время в данную деталь устанавливают датчики износа. Время пришло. Тормозные колодки считаются расходным материалом и меняются при проведении до или после определенного пробега автомобиля, установленного заводом-изготовителем. Но их износ зависит от интенсивности торможения, поэтому в городских условиях они могут закончить свой срок службы раньше положенного. Следует чаще проверять их состояние. Если скрип при торможении появился внезапно, возможно, они пришли в негодность. Данная деталь состоит из металлического основания, на которое наклеена фрикционная накладка. Датчик вмонтирован в тело накладки, выведенные провода подключаются к электросети автомобиля. При стирании колодок металлическое основание начинает касаться тормозного диска и скрипят тормоза. Аварийные датчики, которые распространены в последнее время, просигнализируют об этом заранее. На щитке приборов загорится предупреждающий сигнал «Пора провести диагностику тормозной системы». Игнорирование данного сигнала приведет к тому, что основание колодок начнет изнашивать тормозной диск. Его придется в последующем растачивать или менять. Если этого не сделать, а только установить новые, деформированный диск будет неравномерно их стачивать и существенно сократит срок эксплуатации новой детали. Также при торможении появится биение и сильные вибрации. Возможно, испорченный диск и станет причиной, почему скрипят колодки при торможении. В момент касания индикатора износа к тормозному диску раздается неприятный писк либо скрип новые тормозные колодки. Очень часто скрип при торможении появляется после замены этого механизма. Это происходит от того, что новые поверхности притираются к старому диску. Звуки обычно не сильные и часто исчезают после пробега 2-3 тысячи километров. Если звук не пропал после 5 тыс. км. Возможно, установлена запчасть плохого качества. Они могут свистеть при торможении, пока не износятся, и изнашиваются они быстрее. Такой исход возникает при повышенном содержании металла в составе рабочей части колодки. Фрикционные накладки состоят из композитного материала с добавлением частиц легкоплавких металлов. Это может быть олово, свинец или медь. Металл обладает высокой теплопроводностью и предназначен для отвода тепла от тормозного механизма при работе. Колодки низкого качества содержат большое количество металла, и это будет возникновением ситуации, почему скрипят колодки при торможении.
Также недобросовестные изготовители используют в составе накладок недорогие металлы, что сильно сказывается на качестве колодок и укорачивает срок службы. Повышенное трение тормозного диска и некачественный металл, добавленный в накладку, приведут к неравномерному износу поверхности и потребуется его ремонт, расточка или замена. Мусор на дороге. Следующая причина, почему скрипят тормоза, попадание инородных частиц в рабочий механизм тормозов. Это может быть песчинка, какой-нибудь мусор либо камешек. Во время поездок за городом, по проселочным дорогам, в небольшом промежутке между колодками и диском может застрять веточка, которая будет издавать посторонние звуки при торможении. Если от песчинки или льдинки можно избавиться, включив заднюю передачу и проехав в обратном направлении несколько метров, то для избавления от ветки, возможно, придется снимать колесо. Скрип в данном узле может произойти от резкого понижения температуры или при попадании влаги, но этот звук быстро проходит без вмешательства. При смене тормозных колодок нужно обязательно осмотреть тормозной диск. Он должен быть без каких-либо неровностей или царапин с зеркальной поверхностью. В этом случае при установке доброкачественных деталей они прослужат долго. Также после замены потребуется обкатка в бережном режиме плавных разгонов замедления. Если соблюдены все условия, но колодки свистят либо продолжают скрипеть, отделаться можно только покупкой более качественных экземпляров. В заключение, скрип тормозных колодок может быть вызван различными факторами, такими как износ, загрязнение или неправильная установка. Регулярная проверка и обслуживание тормозной системы помогут избежать неприятных звуков и обеспечат безопасность на дороге. Если вы заметили скрип, не откладывайте визит к специалисту, чтобы предотвратить более серьезные проблемы. Заботьтесь о своем автомобиле, и он прослужит вам долго.